Ну, вот этот самолет уже побольше, видишь, насколько он больше. Стоит два ряда идут. Это мое место. Есть телевизорки в каждом это вставлено. Такой здоровый самолет. Считай, вот начало. Я туда пришел. И вот туда же, видишь? Ключ здоровенный. Вот я свои вещи положил. Я все, самолет сейчас сажусь на свое место. Да, тут смотри, что дали. Я даже не знаю, что это. Ну, что тут дали. Плед, подушечка. Все как положено вообще.